언제나 변함없이 저희를 사랑하시는 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой благодатный наш Господь, Отец, мы благодарим Тебя за Твою неизменную любовь. 우리가 하나님을 떠나서 살 때 하나님께서 먼저 저희를 사랑해 주셨습니다. Ты, Господь, возлюбил нас прежде, когда мы были отчуждены от Тебя, жили во грехах наших. 우리를 정말로 사랑하셔서 우리 죄를 친히 몸으로 담당해 주셨습니다. Ты, Господь, настолько возлюбил нас, что взял на себя все наши грехи и понес телом Своим. 우리의 모든 죄를 주님께서 피를 흘려 주셔서 갚아 주심에 참으로 감사를 드립니다. Искренне благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты пролил свою кровь для того, чтобы искупить все наши грехи. 하나님의 복음의 말씀을 통해서 이 사실을 알고 믿고 구원을 얻었습니다. Мы получили спасение, услышав это слово, благой вести, познав эту истину. 그 구원이 보답하고 살아갈 수 있는 마음 또한 허락해 주심에 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты разрешаешь нам такое сердце, чтобы мы могли бы жить, воздавая за все эти Твои благодеяния. 하나님의 그 사랑을 많은 사람들에게 전함으로써 그 은혜를 보답할 수 있는 기회를 허락해 주신 것 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты разрешаешь нам возможность проповедовать это слово, делиться с Твоей любовью. 하나님 주님의 피로 세워주신 우리 깐트 교회가 하나님의 그 복음을 담대히 전하는 교회 되게 도와주시기 원합니다. Благословляй, Господь, Канскую церковь, которую Ты искупил своей драгоценной кровью, чтобы Канская церковь с дерзновением могла бы проповедовать Слово Евангелия. 담임 선교사님을 중심으로 해서 힘있게 전하는 교회로 인도해 주시길 원합니다. Благослови, Господь, эту церковь, чтобы в лице руководящего пастора, чтобы силой могли проповедовать Твое Слово. 하나님의 뜻을 따라 구원받은 형제 자매님들 더욱 뜨겁게 사랑하는 교회 되게 도와주시고 Исполняя Твою волю, чтобы братья и сестры от чистого сердца могли еще больше возлюбить друг друга. 하나님의 귀한 자녀임을 많은 사람들이 알 수 있도록 인도해 주시기 원합니다. И, Господь, помоги, чтобы многие люди узнали, что мы есть истинные дети Твои. 거룩함을 입은 하나님의 자녀들 거룩한 말씀 앞에 함께 모여 있습니다. И сегодня в этот час освященные дети Словом Твоим собрались в этот час. 주 성령님께서 도와주시고 역사해 주시기를 원합니다. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты посодействовал в нас действиям Духа Святого. 하나님께서 우리 각자에게 전하시고자 하는 말씀을 받을 수 있도록 도와주시기 원합니다. Помоги, Господь, чтобы в сердце мы могли бы воспринять то слово, что касается каждого человека. 이 말씀이 우리의 힘이 되고 양식이 되고 또 위로가 될 수 있도록 이 시간 함께해 주시길 В этот 원합니다. час прибудь вместе с нами, Господь, чтобы это слово сегодняшнее стало для нас силой, необходимой пищей для нашей души. 또 여러 가지 사정으로 По разным причинам слушают это слово по онлайн-режиму. 또 사정으로 함께하지 못하는 심령도 기억해 주시길 И 원합니다. также, Господь, помни о тех душах, которые не могут быть в этот час вместе с нами. 심령을 자비로운 주님의 손길에 부탁을 드립니다. Все души, Господь, поручаю в Твои милостивые руки. 하나님의 말씀을 전하기에 부족한 입술들 도와주시기 И, 원합니다. Господь, помоги нашим устам слабым, которые будут проповедовать Твое Слово. 예수 그리스도의 이름으로 감사하며 За все Тебя, 기도드렸습니다. Господь, благодарим и молимся именем Господа Бога нашего Иисуса Христа. 아멘. 저희들 구약성경 시편 말씀 찾겠습니다. Откроем вместе Библию, Ветхий Завет, книга Псалтырь, 17장 17-й Псалом. 574-я страница, Псалтырь, 17-й Псалом. 2절부터 4절까지 제가 읽도록 하겠습니다. Если разрешите, со 2 по 4 стихи я прочитаю. 나의 힘이 되신 여호와여 내가 주를 사랑하나이다. «Возлюблю Тебя, Господи, крепость моя». 여호와는 나의 반석이시오 나의 요새시오 나를 건지시는 자시오 나의 하나님이시오
나의 피할 바위시오 나의 방패시오 나의 구원의 뿌리시오 나의 산성이로다. Господь, твердыня моя и прибежище мое, избавитель мой, Бог мой, скала моя, на Него я уповаю, щит мой, рог спасения моего и убежище мое. 내가 찬송 받으실 여호와께 아뢰오니 내 원수들에게서 구원을 얻으리로다. Призову достопоклоняемого Господа, и от врагов моих спасусь. 예. 시편 17편 말씀을 통해서 오늘 말씀을 좀 상고하려고 합니다. Сегодня хотелось бы вместе с вами поговорить и остановиться на 17-м псалме. 시편 17편에는 믿음의 대표인 다윗이 기록을 했습니다. 17-й псалом написал сам Давид, который является представителем веры. 하나님이 다윗에게 힘이 되셨다라는 것을 전체적으로 말씀을 해주시고 있습니다. Если посмотреть общее содержание, тогда говорится о том, что Господь стал силой для Давида. 여호와 하나님께서 어떻게 다윗에게 힘이 되었는가를 좀 살펴보려고 합니다. И мы с вами также собираемся вместе изучать это слово для того, чтобы посмотреть, как же Давид стал как же Господь стал силой для Давида. 예, 이렇게 살펴봄으로써 구원받은 우리 그리스도인들에게 여호와 하나님께서 어떻게 힘이 되시는지를 또 우리가 살펴보는 것도 필요하기 때문에 그렇습니다. Рассматривая сегодняшнее слово, содержание этого псалма, хочется также изучить, какой же силой тогда становится Господь нам, всем спасенным людям. 예, 우리 키르기스탄뿐만이 아니고 전 세계적으로 질병으로 인해서 고통을 겪고 있는 어려운 때입니다. Сейчас можно сказать, что мы с вами живем в трудное время, когда не только Кыргызстан, но и весь мир испытывает трудности из-за заболеваний. 예, 이런 시대에 그리스도인들이 어떻게 살아야 되는 것도 굉장히 중요하다고 할 수 있습니다. Можем сказать, что именно сейчас, в это время, очень важно, да, какую жизнь должны будут вести спасенные христиане. 예, 벌써 2년 가까이 저희들이 마스크를 쓰고 말씀을 듣고 있습니다. Уже почти как 2 года мы с вами надеваем маски, да, и слушаем это Слово Божие. 때로는 전염병으로 인해서 교회에 모일 수도 없었던 때도 있고요. И бывали такие времена, что из-за этих болезней мы с вами не могли собираться в церкви. 예, 모임도 그전에처럼 자유롭게 모이지 못하는 그런 때입니다. И также есть такое время, что мы не так можем собираться, как собирались раньше, да, вот именно свободно. 예, 올해도 학예 수양회를 함께 모여서 하지 못하고 온라인을 통해서 했어요. В этом году тоже все общая, да, конференция не проводилась, а провели через онлайн режим. 예, 복음을 전하는데도 분명히 어려운 시기인 것은 Для 맞습니다. того, чтобы проповедовать Слово, благовествовать, тоже сейчас очень трудное время. 예, 뿐만 아니고 개인 삶도 사실 어렵죠. И не только это, но каждая жизнь человека, да, личная жизнь тоже испытывает эти трудности. 예, 경제적으로도 어렵기 때문에 많은 사람들이 일자리를 잃었습니다. От того, что экономические трудности, да, кризис также приходит, поэтому многие люди теряют работы. 예, 그러다 보니까 실질적인 우리가 살아가는 데도 많은 어려움들이 있잖아요. И это все влияет на нашу жизнь. 예, 오늘 아침에 우리 송 교사님께서 전화를 주셨어요. Сегодня утром канский пастор мне звонил. 예, 그래서 제가 물어봤습니다. Потом я спрашиваю у него, 예, 자가격리 잘하고 있느냐고 как проходит 했습니다. ваш карантин. 예, 많이 힘들다고 합니다. Он говорит, немножко тяжело. 예, 이런 것만 봐도 우리가 사실은 많은 어려움 그리고 제한을 겪고 있다는 것을 볼 수 있습니다. Если даже посмотреть все, что происходит сейчас, можно понять, что мы переживаем все эти беды и трудности. 예, 여러분들은 괜찮으세요? Или у вас все нормально? 예, 생활하는데 괜찮아요? Есть все ли нормально у вас в жизни? 예, 이렇게 우리가 말씀을 전하고 모이는데도 힘들고 Для того, чтобы не только проповедовать Слово Божие, но и здесь собираться, слушать Слово, в этом тоже есть свои трудности. 실제
우리가 삶을 살아가는데도 많은 어려움 때입니다. Именно сейчас такое тяжелое время для нас, да, для того, чтобы жить нормальной жизнью. 예, 육신만 힘든 것이 아니고 Не только наша плоть испытывает эти трудности, 예, 우리의 마음도 심령도 но и 많이 наша 어려운 때라고 할 душа, 수 да, вот, 있습니다. испытывает все эти трудности. 예, 이럴 때에 그리스도인들은 좀 다뤄야 될 거라고 저는 생각해 봅니다. Именно в этот момент спасенные христиане должны будут отличаться. 예, 더더욱더 어려울 때에 하나님을 의지하고 하나님의 도움을 받고 그리스도인답게 빛으로 나타나야 될 때라고 생각을 Чем 합니다. больше приходят эти трудности, тем больше мы должны будем надеяться, уповать на Господа для того, чтобы получать помощь Его. 그리고 정말 마음에서는 육신은 기록했잖아요. Пророк Аввакум также написал так. 예, 내가 아무것도 가진 것이 없지만 Если даже у меня ничего нет, 아무것도 얻을 수가 없지만 если я ничего не могу приобрести, 예, 나의 구원의 하나님으로 즐거워하고 기뻐한다고 буду 했잖아요. радоваться, веселиться Богом моего спасения. 예, 그러기 위해서도 우리가 좀 마음에 심령에 지각을 갖고 살아가는 것이 필요합니다. Поэтому нужно, да, вот иметь такое желание для того, чтобы прожить духовную жизнь. 예, 여러분들 어려울 때에 누구의 도움을 얻고자 하십니까? Когда вам приходят эти трудности, вы хотите получить чью помощь? 저는 여러분들이 답할 것을 뻔히 압니다. Я уже знаю, что вы ответите. 예, 하나님 그렇게 얘기할 Все 거잖아요. скажете, да, Божию помощь. 예, 자, 하나님이 사실은 도울까요, 돕지 않을까요? Как вы думаете, Господь будет ли помогать нам или нет? 어떻게 Он 생각하세요? поможет, Господь, или нет? Как вы думаете? 예, 저는 분명히 말씀을 드릴 수 있습니다. Я могу с уверенностью сказать, 예, 하나님께서는 우리를 지금도 사랑하시고 돕고 계십니다. Господь и сейчас нас любит, и сейчас нам помогает. 예, 우리의 삶 속에서도 그렇게 확인할 수 있는 동시에요. Можем проверить и в нашей жизни, да, как же Господь помогает. 예, 내 주변에 있는 형제자매님 통해서도 그렇게 알 수 Если 있고, посмотреть, да, вот на всех братьев и сестер, которые меня окружают, через их жизнь тоже можем понять этого. 예, 분명하게 알 수 있는 것은 Явно, о чем мы с вами можем узнать. 예, 하나님의 말씀을 통해서 우리 더 확실히 알고 도움을 받을 수 Слово 있습니다. Божие говорит нам о том, поэтому Слово Божие доказывает о том, что есть эта помощь Божия. 그래서 우리 깐투교회 형제자매님들이 이렇게 함께 하면서 어떤 말씀을 전해야 될까 기도하면서요. Я долгое время молился для того, чтобы, да, вот именно канским братьям и сестрам какое же Слово Божие преподнести. 예, 나의 힘이 되신 여호와를 사랑하는 것을 좀 전했으면 같이 생각해 봤으면 좋겠다. 그래서 오늘 말씀을 준비를 했습니다. Поэтому, выбирая эту тему, сегодня приготовил такую тему, да, возлюбить Господа, который стал для нас силою, крепостью. 히브리서에 보면은 예수 그리스도는 어제나 오늘이나 영원토록 동일하시다 그 말씀이 있습니다. Если посмотрите послание к евреям, там говорится такое слово, что Иисус Христос вчера, сегодня и вовеки тот же. 예, 하나님도 마찬가지시죠. То же самое Господь Бог. 예, 그 전에도 지금도 앞으로도 하나님은 동일하게 말씀과 Господь один и тот же 함께 역사하십니다. Бог, да, который действует Словом Божиим, что в прошлой жизни, что сейчас и в будущем. 예, 그래서 다윗을 통해서 다윗이 기록한 시편 17편 말씀을 통해서 하나님께서 우리를 어떻게 힘이 되시는지를 좀 먼저 살펴보겠습니다. Поэтому для начала хочется посмотреть через 17-й псалом, через псалом Давида, как же Господь становится нашей силой, нашей крепостью. 예, 그것을 통해서 우리도 그 동일한 도움을 얻고 살았으면 좋겠습니다. Чтобы и мы с вами в жизни получали такую же одинаковую помощь Божию. 예, 그것을 끝이 아니고요. И не только это, 하나님을 더 사랑하고 чтобы мы с вами еще больше возлюбили нашего Господа, 하나님께 더 감사하고 чтобы еще жили с благодарением, 예, 하나님께 더 찬양하는 чтобы больше могли прославлять Господа. 예, 그런 것이 필요하다고 봅니다. Думаю, что это нам необходимо. 예,
그렇게 해서 하나님께 영광을 돌리는 우리 각자가 되었으면 좋겠습니다. Хочется, чтобы каждый из нас мог прославить Господа Бога. 예. 그래야 하나님께서도 참으로 기뻐하시는 겁니다. Тогда и Господь будет радоваться этому. 예. 자, 시편 17편 2절 말씀인데요. 17-й Псалом, 2 стих. 예. 제가 다시 한번 Еще 읽겠습니다. раз я прочитаю. 나의 힘이 되신 여호와여, 내가 주를 사랑하나이다. «Возлюблю Тебя, Господи, крепость моя». 예. 시편 기자는 나의 힘이 되신 여호와를 말하고 있습니다. Автор этого псалма говорит, да, именно о том Господе, который стал для него крепостью. 우리는 먼저 여호와가 어떠하신 분이라는 것을 좀 잘 알고 있겠지만 확인해 보는 것이 필요하겠습니다. Наверняка вы все хорошо знаете, да, кем же является Господь, но все-таки хочется еще раз удостовериться и убедиться в этом. 예. 자, 하나님이 어떠하신 분이냐 하면 Кто же Он такой Господь? 이사야 성경 42장 8절 말씀에 보면 В книге пророка Исаии, в 42 главе, 8 стихе, если посмотрите, 나는 여호와니 이는 내 이름이라고 «Я 하셨습니다. Господь, это мое имя». 예. 창조주 하나님의 이름을 여호와라고 하셨다는 것이에요. Имя Господа Творца, да, вот называется здесь, о 나는 Его 내 имени. 영광을 다른 자에게 내 찬송을 우상하게 주지 아니하리라. «И не дам славы моей иному, и хвалы моей истуканам». 예. 여호와라는 이름의 뜻은요. Имя, да, вот Господа, значение, 예. 우리가 이제 쉽게 알 수 있도록 설명을 드리면 чтобы легко и доступно было всем, да, как можем объяснить? 영원부터 영원까지 함께 계시는 분이다라는 것입니다. Вечно пребывающий Господь. 예. 생명도 갖고 계시고 Тот Господь, который имеет жизнь. 예. 어떠한 도움도 받지 않고 Бог, который не нуждается в чьей-либо помощи. 예. 스스로 계신 분이 여호와라는 것입니다. Господь, да, сущий Бог. Он же есть Господь. 예. 자, 하나님은 모세에게 나타내서 이렇게 말씀을 하셨습니다. Господь, когда предстал перед Моисеем, что же Он ему говорит? 예. 나를 보내시는 분이 누구이십니까? Кто же меня послал? 예. 출애굽기 3장 14절 말씀에 В книге Исход 3 главе в 14 стихе говорится: 예. 나는 스스로 있는 자라 «Я 말씀하셨어요. есть сущий». 예. 여호와는 스스로 계신 분이고 Господь, который есть сущий, самосущий Бог. 예. 모든 생명의 시작이 되시는 Тот 분입니다. Господь, который стал началом всего. 모든 것의 시작이 되고 끝이 되시는 분이 Тот, который Йоанна есть Пуния. начало, тот, который есть конец всего, Он же есть Господь. 예. 창조주 하나님의 이름을 여호와라 하셨다는 것입니다. Имя Творца нашего, да, мы называем Господом. 예. 만물을 창조하신 분이 하나님이시고 Тот Господь, который сотворил всю эту вселенную. 예. 만물을 살아갈 수 있도록 하시는 분이 하나님이시고 Тот Господь, который дает все необходимое, да, вот живым существам, всему творению. 예. 사람으로 이 땅에 살게 하신 분도 하나님 Тот 여호와십니다. Господь, Бог, который дает все необходимое для человека, чтобы он жил, существовал. 예. 우리를 창조하시고 이 땅에 살아갈 수 있도록 하시는 겁니다. Тот Господь, который сотворил нас в этот мир, и тот Господь, который дает нам и жизнь, и дыхание, и все. 예. 그분이 여호와라는 분입니다. Он же есть Господь. 그 하나님께서 우리들을 위해서 일을 하고 계시는데 Тот Господь, который действует, работает ради всех нас. 예. 좀 우리가 모르는 경우들이 많습니다. Бывает очень много случаев, когда мы не знаем об этом. 예. 왜? Почему же? 왜 그럴까요? Почему может быть так? 예. 마음이 하나님께 향하지 않아서 그럴 Потому 겁니다. что сердце человека не направлено на Господа. 예. 사도행전 17장 24절로 26절 말씀에 보면 Деяния святых апостолов, 17 глава с 24 по 26 стихи, если посмотрите. 예. 우주와 그 가운데 있는 만유를 지으신 신께서는
천주의 주제시다라고 말씀하셨습니다. Бог, сотворивший мир и все, что в нем, Он, будучи Господом неба и земли, не в рукотворенных храмах живет. 예, 이 만물을 창조하시고 만물이 살아갈 수 있도록 하시는 참 주인이시다 그 말이죠. Он есть настоящий Господь, да, истинный Бог, который дал все этому миру, Yeah. который сотворил мир и все, что в нем. 예, 사람들이 많이 착각을 합니다. Многие люди заблуждаются, 하나님이 사람의 손으로 섬김을 받으시는 분이라고 생각해요. представляют Господа таким, да, что служение. 예, 아닙니다. Но на самом деле это не так. 하나님은 그런 섬김을 받으시려고 하는 분이 아니에요. Господь не тот Бог, который требует от человека служения Его. 오히려 만민에게 생명과 호흡과 만물을 친히 주시는 분이다라고 분명히 Наоборот, 말씀하셨어요. говорится о Господе явно, о том, что Сам, который дает всему жизнь и дыхание и все. 예, 인류의 족속을 한 혈통으로 살아가게끔 하셨습니다. От одной крови Он произвел весь род человеческий. 그리고 온 땅에 거할 수 있도록 경계를 정하셔서 살 수 있도록 Для 하셨습니다. обитания по всему лицу земли. 예, 왜 그렇게 하신 줄 Почему же 아십니까? Господь всего этого сотворил, сделал так? 왜 그렇게 하시는지 아세요? Почему же Господь соделал так? 예, 우리 키르기스탄이 좀 어렵게 사니까요. 많은 분들이 러시아로도 터키로도 또 뭐 한국으로도 일하러 많은 분들이 나가지요. От того, что в Кыргызстане, да, вот тяжело жить, поэтому многие люди сейчас уезжают на заработки, да, в Россию, в Турцию или же в Корею. 예. 그런데 하나님께서는 이 말씀을 통해서 우리가 좀 생각하게 하십니다. Но Господь дает нам возможность задуматься, да, вот через такой стих. 우리 그리스도인들은 좀 이런 말씀에 대해서 좀 생각을 깊게 해볼 필요는 있어요. Спасенным христианам нужно обязательно хорошенько задуматься. 왜 이렇게 어려운데 왜 이렇게 우리만 힘들게 살아가느냐 이렇게 생각할 것이 아니라 Не нужно думать только о том, да, почему все эти трудности приходят к нам, почему мы только живем такой жизнью. 예, 하나님께서 말씀하셨죠. Господь Бог говорит, 예, 27절에 보시면 27 стихе в продолжении. 예, 이는 사람으로 하나님을 혹 더듬어 찾아 발견케 하기 위해서다고 하셨죠. Они искали Бога, да, не ощутят ли Его и не найдут ли. 예, 하나님은 멀리 떠나 있지 않고 각 사람에 가까이 있다라고 하셨습니다. Господь, Он находится, да, недалеко от каждого человека, Он близок ко всем людям. 예, 이런 어려움들 통해서 우리는 다른 인간적인 방법을 통해서 해결하려고 하는 것이 아니라 Когда приходят эти трудности, мы не должны стараться, да, разрешать или же находить человеческими способами, 예, 어떻게 а нужно как решать их. 여호와 창조주 하나님, 우리가 살아가게 하시는 하나님을 더 발견하고 더 의지하고 살아가야 되는 Должны 것입니다. будем больше искать, больше находить Господа Творца, больше надеяться на Него. 그래서 28절에 보면은요. В 28 стихе. 예, 우리가 그를 힘입어 살며 기동하며 있느니라 그렇게 돼 있잖아요. «Ибо мы им живем и движемся, и существуем». 예, 그가 누구냐? А кто же Он? 예, 여호와 하나님, Господь Бог. 예, 모든 것을 창조하고 살아갈 수 있도록 돕고 인도해 가시는 하나님이다. Тот Господь, который сотворил все, что есть в этом мире, и Господь, который помогает человеку жить, существовать в этом мире. 그 여호와를 우리가 더 많이 알고 더 많이 함께하는 방법들을 찾아서 살아가는 것이 지혜라고 볼 수 있습니다. Должны будем больше находить Господа, научиться такой мудрости, чтобы жить, уповая на Господа, получать Его помощи. 예. 그리고 우리가 시편 17편 2절 말씀에 자세히 보시면 17 Псалом, 2 стих, если хорошенько посмотрите. 시편 기자는 우리의 힘이 되신 여호와를 사랑한다 그렇게 표현하지 않았습니다. Автор этого псалма не говорит о том, что возлюбим Господа, который стал нашей силою. 예, 어떻게? А как он говорит? 나의 힘이 되신 여호와라고. 됩니다. Именно тот Господь, который стал моей крепостью, да, моей силою, 예, 즉 신앙생활을 하면서 живя жизнью веры, 예, 인생을 살아가면서 живя в этой 마찬가지입니다. жизни также. 예,
하나님이 나의 하나님이 되고 나의 힘이 되는 것이 굉장히 중요합니다. Очень важно, когда Господь становится моим Господом и моей силою. 예, 다른 사람들과 함께 얻는 것도 있겠지만 개인적으로 하나님과 함께 하는 것이 필요한 것입니다. Конечно, есть то, что вместе со всеми другими, да, вот приобретаем что-то, но очень важно, когда человек сам лично получает от Господа и познает Его. 예, 다윗은 여호와 하나님이 자신 우리도 Крепостью. 마찬가지예요. И мы с вами также 예, 이 창조주 여호와 하나님이 나의 힘이 되도록 하는 것이 필요한 것입니다. должны стараться, да, сделать так, чтобы Господь, Творец, стал моей силою. 하나님의 역사하시고 많은 일들을 하는데 Господь, Он всегда действует, многие дела совершает. 예, 나하고 상관이 Но 없다면, если это меня никак не будет касаться, да, 예, 내가 도움을 받을 수 없다면 если я не буду получать от Бога этой помощи, представьте, если Он станет вашей силою, 예, 어떻게 되겠습니까? 우리 삶이. какая была бы тогда наша жизнь с вами? 근데 하나님께서는 모든 사람이 살아갈 수 있도록 돕고 계시지만 Господь, конечно, помогает всем людям, да, чтобы люди могли жить. 예, 특별히요. Но в особенности 예, 구원받은 그리스도인들, 하나님의 자녀들을 더 하나님께서 돕고 있다는 것을 알 필요가 있어요. нужно нам правильно понимать, что среди всех этих людей Господь больше помогает спасенным христианам, которые стали детьми Его. 예, 우리가 한번 생각해 보시죠. Подумаемте так вместе. 하나님께서 우리를 정말 언제부터 어떻게 도우시는지 생각할 필요가 С каких 있습니다. пор Господь начал нам помогать? 물론 태어날 때도 도우시고 살아갈 때도 도우신 거 맞습니다. Правильно, что Господь помог нам, да, родиться, когда мы родились, и в нашей жизни Господь тоже, Он помогал. 예, 시편 가까이 있으니까요. 15편 한번 Рядышком 찾아보시겠습니다. 15-й псалом вместе также откроем. 시편 15편 15-й псалом 1절부터 с 3절인데요. 1 по 3 стихи. 예, 제가 읽겠습니다. Если открыли, я прочитаю. 나의 하나님이여 나를 보호하소서 내가 주께 피하나이다. «Храни меня, Боже, ибо я на Тебя уповаю. 내가 여호와께 아뢰되 주는 나의 주시오니 주밖에는 나의 복이 없다 하였나이다. Я сказал Господу, Ты Господь мой, благо мои Тебе не нужны. 땅에 있는 성도는 존귀한 자니 나의 모든 즐거움이 저에게 있도다. К святым, которые на земле, и к дивным Твоим, к ним все желание мое». 예, 이 다윗의 기록한 시편입니다. Это тоже есть псалом Давида. 예, 하나님인데 나를 보호하고 있다고 말하고 있습니다. Говорится о том, да, Господь, который меня хранит, 그리고 주께 피한다고 말하고 있는데 и я на Тебя уповаю. 예, 이 말씀을 가만히 이렇게 보시면 Если внимательно посмотрите, да, вот содержание этих стихов, 이 다윗이 단지 육신의 그 보호함과 Давид является тем человеком, который очень много размышлял о Господе, когда еще был пастухом. 예, 그래서 자기의 영혼의 문제도 같이 생각하고 있다는 것을 우리가 생각할 수 있습니다. Можем подумать о том, что Давид в то же время, он думает о своей душе. 육신의 문제뿐만 아니고 Не только свои плотские проблемы, 육신의 영혼의 문제, но и духовные проблемы свои. 영혼이 어떻게 생명을 얻고 살아가는 이런 문제에 대해서도 같이 얘기하고 있다는 것입니다. Говорит одновременно, да, не только о своей плоти, но в то же время о своей душе. Как может душа получить жизнь и также жить? 즉 인생이 하나님을 모르고 살다가 죽으면 지옥에 가잖아요. Человек, если не познав Господа, умрет, тогда окажется в аду. 맞지요? Правильно? 예, 분명히 맞습니다. Это есть истина. 그 죽음 앞에서 모든 사람들은 두려운 거예요. И перед смертью все люди имеют такой страх. 그 두려움을 사실은 사람들이 개인적으로 느끼지 못해서
아무렇지 않게 생각하는 경우들은 있지만 От того, что лично все люди не испытывают всего этого на себе, поэтому они живут не задумываясь об этом. 분명한 것은 Но что является явным? 그 거룩하신 하나님 앞에 심판을 받는다는 건 참으로 두려운 겁니다. На самом деле, да, действительно страшно становится тогда, когда мы предстаем перед святым Господом. 예. 죄를 갖고 하나님 앞에 서면 Если 정말 두려운 человек 겁니다. предстанет пред Богом со своим грехом, тогда действительно станет еще страшнее. 심판 받을 때도요. 정말 두려운 게 돼요. Когда будет получать суд Божий, станет еще страшнее. 예. 벌을 받는 지옥에 떨어지는 것도 정말 두려운 겁니다. И на самом деле то, что он окажется в аду, да, для того, чтобы получить свое наказание, там еще страшнее будет. 그 하나님의 심판 앞에서 어떠한 사람이 누구를 도울 수 있겠습니까? И человеку, который предстал перед судом Божьим, этому человеку кто может помочь? 예. 누가 도울 수 있겠어요? Кто сможет помочь ему? 예. 다들 그 심판대 앞에서요. 두렵고 떨고 있잖아요. Все же, да, вот боятся, имея такой страх, страшатся, да, и стоят перед Богом, перед судом Божиим. 그래서 다윗은 2절에 얘기하잖아요. Поэтому Давид во 2 стихе говорит, 예. 뭐라고 돼 있습니까? что же он говорит? 주밖에는 나의 복이 없나이다. 그렇게 Ты, Господь мой, благо мои тебе не нужны. 오로지 육신의 문제도 영혼의 문제도 오로지 하나님 손에 있다는 것을 말하고 То 있어요. есть все мои плотские проблемы, плотские трудности и духовные, все они только у Господа. 예. 우리도 그런 때가 있었을 거라고 생각이 됩니다. Я думаю, что у вас тоже были такие моменты, да, или же времена такие. 하나님의 말씀을 배워보니까 하나님이 분명히 계시고 Когда мы с вами изучали Слово Божие, поняли о том, что Господь, Он есть. 예. 그리고 그 거룩하신 하나님 앞에 심판을 받아야 되는 것이 분명할 때에 И явно узнали о том, что перед святым Господом мы должны будем предстать, получить суд. 우리의 운명이 분명하게 되었을 때 우리는 하나님이 두려워지는 것이 И 맞습니다. какая же была участь, да, перед Богом мы с вами познали об этом. 예, 저도 구원 받을 때 물론 제 교회를 많이 다녔지만 그 심판이 너무너무 두렵고 피하는 방법이 너무나도 찾는 마음이 있었습니다. Конечно, до спасения я тоже посещал многие церкви, но действительно, когда познал эту истину, появился такой страх. 예, 시편 3편 8절 말씀에 보면 3 Псалом 9 стихе. 예, 구원은 여호와께 있다라고 되어 있습니다. Спасение от Господа. 그래서 하나님께 진심으로 나를 구원해 주시기를 보호해 주시기를 기도하잖아요. Всем сердцем, искренней душою мы с вами молимся для того, чтобы Господь нам помог. 예, 다윗이 얘기했던 것처럼 Как Давид говорит, 저를 살릴 수 있는 분은 오로지 여호와 하나님밖에 только один 없습니다. Господь, который может меня оживотворить. 다윗은 그것을 알았습니다. Давид понимал этого, 예, 하나님밖에 없습니다. что кроме Бога никого нет. 그래서 하나님 나를 보호해 주시고 나를 피할 수 있도록 해 주세요. 그렇게 Поэтому, 한 거예요. Господь, пожалуйста, храни меня, да вот, защити, помоги мне. 예, 우리도 그랬지요. Мы с вами также. 예, 저도 구원받은 날 생각하면 너무너무 감사하고 기쁘죠. Когда я вспоминаю, да, вот о моем спасении, как я получил, действительно радуется душа за 예, это. 하나님께서 복음의 말씀으로 예수 그리스도의 보혈로서 다 건져 주셨다. Потому что Господь избавил меня, да, вот словом истины, через кровь Иисуса Христа. 예, 정말 그 멸망의 구덩이에서 건져 주신 그 하나님의 여호와 하나님의 은혜를 잊을 수가 없지요. Невозможно забыть о той благодати, что Господь избавил нас от рва вечной погибели. 예, 이 말씀을 통해서 다윗은 분명히 구원받은 사람이라는 것을 우리가 알 수 있어요. Через это слово мы с вами можем узнать, что Давид, он есть спасенный человек. 뿐만 아니고 구원받은 그리스도인들의
대표적인 역할을 한다고 볼 수 И 있습니다. можем сказать о том, что Давид также показывает себя, как он стал представителем веры. 예. 그래서 3절에 보면은 땅에 있는 성도는 존귀하다고 다윗이 얘기했습니다. В 3 стихе также говорит о том, что все святые, которые живут на земле, они драгоценны. 예. 자기가 어떻게 구원을 받아서 영원한 생명을 갖고 살아갈지 잘 알기 때문에 그렇습니다. Использует слово «святые». 예. 뭐 그냥 뭐 생각나서 뭐 이렇게 하고 그런 게 아니고 Не просто 의미가 так он 있겠지요. вспомнил, да, и сказал это слово, но это слово тоже имеет свое значение. 예. 시편 49편 말씀에 보면 Если посмотрите 49-й псалом, 예. 앞에 한번 보시고 на 읽어주시기 экранах есть 바랍니다. этот стих, 5 стих, прочитаем. «Соберите ко мне святых моих, вступивших в завет со мною при жертве». 예. 나의 성도를 내 앞에 모으라 하셨어요. «Соберите ко мне святых моих». 근데 그 뒤에 설명이 있지요. Потом дальше идет объяснение. 곧 제사로 나와 언약한 자라고 되어 있죠. «Вступивших в завет со мною при жертве». 예, 이 제사가 어떠한 제사입니까? Как вы думаете, о какой жертве тут говорится? 예, 속죄 제사입니다. Жертва об искуплении. 예, 죄를 지은 사람의 죄는 Тот человек, который совершил грех, 예, 피로써 제사함을 얻잖아요. получает прощение грехов через пролитие крови. 예, 레위기서 17장 11절 말씀에 Левит 17 глава 11 стих. 육체의 생명은 피에 있다고 하셨지요. Душа, тело в крови. 내가 이 피를 너에게 주어 단에 뿌려 너희를 위하여 속하게 하셨다고 했습니다. Я назначил ее вам для жертвенника, чтобы очищать души ваши, ибо кровь сия душу 예, очищает. 생명의 피에 있으므로 피가 죄를 사하느니라. От того, что душа, тело в крови, поэтому кровь только душу очищает. 예, 그 제사를 통해서 Через эту жертву 하나님의 성도가 된다는 것이. Господня, 예, 속죄의 제사의 제물처럼 как был заклан за грехи наши, как искупительная жертва. 저와 여러분들의 모든 죄, За все 모든 мои 세상의 грехи, 죄를 за все 예수님께서 ваши грехи, 짊어지시고 за грех всего этого мира умер Христос. 십자가에서 죽으셨습니다. Был распят на кресте и отдал свою душу. 모든 고통과 채찍과 상함을 당해서 그 십자가에서 예수님은 말씀하셨습니다. И на кресте вися Иисус сказал: 내가 다 이루었다고 말씀하셨어요. «Я все совершил». 예, 다 이루었다는 그 원어의 뜻을 보면 Если посмотреть смысл этого слова «совершилось», 예, 다 갚았다 그런 то есть 의미를 за все 포함하고 있습니다. было расплачено, да? 예, 히브리서 9장 12절에 있는 말씀처럼 К евреям 9 глава в 12 стихе. 예, 오직 자기의 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가셨느니라. Своей кровью он вошел во святилище, приобрел вечное искупление. 예, 영원한 죄값을 완전히 다 В 갚으시고 совершенстве, да, искупил все наши грехи. 예, 하나님 앞에 합당하게 이루었다는 것을 증거하기 위해서 가셨다는 것입니다. Совершил вечное искупление наших грехов. Для того, чтобы доказать это Господу, он стал свидетелем этому. 예, 우리가 누구입니까? А кто же мы с вами? 이 복음의 말씀을 듣고 Услышав это слово благой вести, 믿음이 있는 자들입니다. те люди, которые имеем эту веру, 예, 그 약속 하나님께서 말씀하시고 이루시는 모든 것을 우리는 믿고 구원을 받았어요. мы с вами, уверовав в эту истину, да, уверовав в это обетование Божие, получили спасение. 그래서 고린도전서 1장 2절 말씀에 보면 Первое послание Коринфянам, 1 глава, во 2 стихе. 예, 하나님의 교회 곧 거룩함을 입은 성도들이라고 되어 있잖아요. Церковь Божия, находящаяся в Коринфе, освященным во Христе Иисусе, призванным святым. 예, 그래서 다윗이 땅에 있는 성도는 존귀하다 할 때에 Когда Давид говорит о том, что все святые на земле, они драгоценны, 예, 속죄의 제사로 거룩함을 입은 모든 성도들을
말하고 있다는 것을 Те 우리가 люди, 생각할 수 которые, 있습니다. да, вот, освященные во Христе Иисусе, все спасенные люди, они есть святые. 예, 다윗이 구원의 확신을 갖고 있었지요. Давид, он был уверен в своем спасении. 예, 여러분들은 А вы? 구원의 확신이 있어요? Есть уверенность в вашем спасении 이 속죄 제사를 통해서 через искупительную жертву. 에베소서 3장에 있는 말씀처럼 В книге к Ефесянам в 3 главе. 하나님 앞에 당당히 들어감을 갖고 있느냐 그런 것입니다. Действительно ли есть у нас такое дерзновение теперь с уверенностью предстать пред Богом? 예, 그 성도들을 하나님께서는 귀하다고 하신 거예요. Поэтому именно таких святых Господь называет драгоценными. 예, 귀하다라는 말 뜻에는요, Драгоценны, да, вот именно в этом слове значение. 예, 비싼 거다, Самое дорогое, да? 예, 그런 의미만 있는 게 아니죠. Не только это значение имеется. 예, 귀하다, 존귀하다 그 말에는요, Драгоценные, да, почтенные. 예, 만약에 예, 각 사람들이 이제 귀하게 여기는 것이 있다고 보아요. Например, у каждого человека есть что-то для него ценное, да? 예, 젊은 사람들은 이제 핸드폰을 Для 귀하게 молодежи сейчас самое важное, ценное – это телефон. 그래서 제일 먼저 핸드폰 찾지요. Поэтому первым делом они ищут свой телефон. 예. 그리고 제일 먼저 일어나서 핸드폰 쳐다보죠. Поэтому, как только открывают глаза, тут же что находят? Ищут что? Телефон. 예. 그리고 제일 마지막에 잘자 하는 것이 핸드폰이죠. Потом самым последним прощаются, до спокойной ночи, говорят кому? Телефону. 예. 항상 생각하고 항상 곁에 있는가 보고 Всегда смотрят, да, действительно ли этот телефон со мной сейчас или нет. 예. 잊어버릴까 봐 걱정하고 Постоянно переживают за свой телефон, а вдруг я потеряю его. 예. 배터리 떨어질까 봐 Зарядка на месте ли, зарядилась ли. 예. 그러니까 젊은 사람들한테는 이 스마트폰이 있잖아요. 귀한 거지요. Поэтому для молодежи самое дорогое ценность – это сейчас 그 смартфон. Да? 귀한 것을 막 버리겠습니까? Если они считают, что это дорого для них, они могут раз взять и выкинуть его. 예. 안 그럴 거예요. Нет, конечно. 아끼고 또 아낄 겁니다. Будут также беречь, да, вот дорожить будут этим. 예. 하나님은요. А Господь, 정말 어려운 시기에 사는 그리스도인들이지만 мы с вами спасенные христиане, которые действительно живем трудной жизнью. Давид понимал этого. 예, 그것을 우리도 알기를 원할 겁니다. Господь желает, чтобы и мы с вами познали этого. 그래서 어렵다고 해서요. От того, что трудности есть, 낭망하고 не нужно разочаровываться, 마음 스스로 슬퍼하고 не нужно печалиться душою, 예, 다른 것을 다 포기하려고 하면 안 되겠지요. не нужно, да, вот думать о чем-то и тут же подумать, что нет, должен уже сдаваться. 예, 우리가 구원받은 걸 한번 생각해 봐요. Подумайте, да, вот тот момент, когда вы получили спасение. 저도 많이 생각해 봅니다. Я тоже очень часто, да, вот вспоминаю, 예, 내가 구원받지 않았다면 지금 어떨까? если я не был бы спасенным, да, какая жизнь была бы сейчас у меня? 예, 그래서 마태복음 4장에는요. От Матфея в 4 главе. 예, 흑암에 앉아 있다라고 얘기했어요. Господь Бог называет, да, именно народ, 사망의 сидящий 그늘에 있다라고 표현을 во тьме, 사망의 그늘에 있다라고 표현을 и 했습니다. те, которые находятся в тени смерти. 예, 계속해서 그렇게 살았을 거 아니에요. Если мы с вами не получили бы спасения, продолжали бы жить такой жизнью. 예, 근데 구원을 받았잖아요. Но мы с вами получили спасение, 예, 그 사망에서 건짐을 받았어요. получили, да, вот избавились от тени смерти. 예, 그거 히브리서 2장 3절에 있는 말씀처럼 К Евреям 2 глава в 3 стихе. 저는 좀 이해가 안 되는 사람들이 있어요. Бывают такие люди, которые не понимают. 그까지 구원, А нет, бывают те люди, которых я не понимаю, да, они говорят, ну, что в этом спасении? 예, 하나님 말씀은 Слово Божие 예, 이 구원이 얼마나 귀한 거라는 것을 얘기하잖아요. говорит о том, что насколько, да, вот велико это спасение. 예, 그것만 생각하면 신앙생활 하는데도 좀 다르다는 Если 우리는 알수 просто 있습니다. подумать об этом, поразмышлять, будет намного лучше жить жизнью веры. 특히
키르기스탄에 와서 좀 이렇게 많이 생각을 해보면은요, Особенно приехав сюда, в Кыргызстан, да вот, когда подумаешь о многом. 예, 신앙생활 하기가 그렇게 좋지만은 않은 것 같습니다. Жить жизнью веры в Кыргызстане – это не так легко. 예, 제가 키르기스탄 오기 전에는 많은 나라에서 선교하는 것을 들었을 때요, До того, как приехать сюда, в Кыргызстан, да, когда я слушал такие новости, где проповедуется это слово Евангелие, 예, 가난한 나라의 사람들은 마음이 착하고 복음을 빨리빨리 받아들이고 те люди, 순수하게 которые 받아들인다 живут в 들었습니다. бедных странах, да, я слушал такое, что они как сердцем добрые люди, да, и они намного лучше воспринимают это слово благой вести. 뭐 키르기스탄에 있는 분들의 마음이 뭐 순수하지 않다, 막 그런 것을 얘기하려고 하는 게 아니고요. Не говорю о том, что в Кыргызстане, да, вот люди не с добрым сердцем. 예, 우리가 가난하게 사는 것 뭐 불평할 수도 있고 뭐 여러 가지 얘기할 수도 있지만 Можем также говорить недовольство, да, можем роптать на то, что от того, что живем трудной жизнью. 예, 하나님의 말씀을 듣는 데는 그것이 장애가 되지는 않는다고 봅니다. Но я думаю о том, что эти трудности или же вот то, что живет человек бедно, это никак не повлияет на жизнь веры его. 예, 그래서 처음에 왔을 때에 키르기스탄이 어렵게 사니까 복음 전하면 많은 분들이 빨리빨리 구원을 받겠다 나름대로 이렇게 생각을 했었어요. Первый раз, когда я приехал сюда, в Кыргызстан, по-своему я так подумал, до того, что здесь люди живут тяжело, поэтому если начну проповедовать, тут же все люди будут получать спасение. 근데 한 해가 가고 또 한 해가 가고 또 한 해가 가는데 Потом год проходит, еще второй следующий год проходит. 예. 신앙생활을 하고 있는 구원받은 그리스도인들도 Если так подумать, да, спасенные христиане, которые живут жизнью веры, 예. 그 신앙생활이 어렵다는 것을 좀 생각해 보게 됐습니다. тоже начал задумываться о том, что и нам, спасенным христианам, тоже нелегко. 예. 키르기스탄에서 구원을 받고 신앙생활을 하려고 하면 Если человек, получив спасение в Кыргызстане, да, вот старается жить жизнью веры. 예. 디모데후서 3장 12절에 있는 말씀처럼 Второе послание к Тимофею, 3 глава, в 12 стихе. 예. 하나님을 위해서 살고자 하는 자들에게 핍박이 있다는 말씀이 실제로 На самом деле, да, вот можно увидеть, что то слово, которое написано там, исполняется. Те люди, которые живут, хотят жить благочестивой жизнью, они будут во Христе Иисусе гонимы. 예. 정말 그리스도인들에게 있는 곳이 이곳이라는 것을 생각해 봅니다. 핍박이 있는 곳이 키르기스탄이라는 곳이라는 것을 생각합니다. Что именно для спасенных христиан, да, гонения могут здесь быть в Кыргызстане. 예, 그러다 보니까 신앙이 어렵죠. Поэтому 성장도 жить 어렵고. жизнью веры, да, вот возрастать именно в жизни веры тоже нелегко. 가족에게도 복음을 전하고 싶은데 Конечно, человек хочет своим близким, да, своей семье благовествовать. 그 말을 꺼내면 핍박부터 시작해서 많은 Если он 어려움들이 только 생기는 начинает 것을 아니까 благовествовать, да, говорить эти слова, тут же начинаются у него гонения, разные трудности, 어려운 거예요. 그죠? и поэтому становится еще тяжелее. 예. 우리 새로운 얼굴들이 있어서 반갑고 기분이 좋습니다. От того, что есть новые лица, поэтому мне очень приятно видеть вас, радостно. 교회도 마찬가지예요. То же самое касается сила. 예, 그리고 복음 전하는 것이 즐겁습니다. Тогда и нам будет радостно дальше благовествовать, проповедовать это слово. 그런데 이게 조금씩 더디게 되면 먼저 구원받은 분들이 많이 힘들어요. Если всего этого не будет происходить, это если будет останавливаться, тогда те, которые уже получили спасение, они тоже будут как бы уставать в этом. 예, 그럴 수 있다고 봅니다. На самом деле такое может быть. 그러나 분명히 그런 과정이 없이는 하나님의 역사가 없다는 것을 우리는 Но 생각할 должны 필요가 будем 있습니다. подумать о том, что без этого процесса Божьи действия, они не будут совершаться. 예, 하나님께서 도와주실 때요. Когда Господь будет помогать, 예, 정말 우리를 구원하실 때도 마찬가지고요. тогда, когда Господь нам дал спасение. 우리가 구원받을 때 한번 생각해 봐요. Подумайте тот день, когда вы получили спасение. 예, 마음이
조금 낮아지면 구원 받을 것 같지요. Казалось бы, да, если у человека будет немножко такое сердце приниженное, тогда он получит спасение. 그래요? Так? 아닌 그래요. 안 그래. На самом 안 деле 그래. это не так. 마음 조금 어려운 일이 있어서 아파서 조금 마음 낮아졌다. 그래 전해 봐도요. 쉽지 않아요. На самом деле нелегко человеку, да если он даже заболел или же испытывает какие-то трудности, у него сердце еще не такое для того, чтобы получить спасение. 그리고 조금 더 낮아졌다. Если немножко опустилось его сердце, 예, 그러면 тогда 될 것 같지요. получится ли ему спасение получить? 이것도 어렵습니다. На самом деле это тоже тяжело. 예. 시편에 있는 말씀처럼 내가 낮게 될 때에 구원을 얻었다 말씀에서 이 낮게 될 때는 완전히 낮아질 때를 얘기하는 В 거죠. Псалтире также говорится о том, да, когда действительно мое сердце, да, принизилось пред Господом, тогда мне было легче получить это спасение. 예. 그렇게 될 때까지 시간이라는 것이 필요하기 때문에 어려운 겁니다. До этого момента обязательно потребуется время, поэтому есть трудности в этом. 예. 하나님께서 도와주실 때도요. Когда Господь помогает нам, 시기가 있습니다. есть у Него время этому. 예. 어떤 때 В каких случаях, в какое время Он помогает. 우리가 기도하면 바로 도와주시면 좋은데요. Было бы 그죠? хорошо, если вы, когда молитесь, тут же Господь помог бы вам. 예. 정말 진심에서 정말 Еще раз откроем вместе. 예, 시편 17편 17절입니다. 17 Псалом, 17 стих. 예. 제가 읽겠습니다. Я прочитаю. 저가 위에서 보내사 나를 취하시며 많은 물에서 나를 건지셨도다. Он простер руку с высоты и взял меня, и извлек меня из вод многих. 나를 강한 원수와 미워하는 자에게서 건지셨으며 저희는 나보다 힘센 영구로다. Избавил меня от врага моего сильного и от ненавидящих меня, которые были сильнее меня. 예. 자, 이 말씀에서도 보면은요. Если посмотреть эти стихи, 예. 하나님께서 도와주신 것은 분명히 맞아요. правильно, 도와주신 что 것도 맞아요. Господь избавляет, Господь помогает. 예. 그래서 적은 물에서 건지시면은 괜찮을 것 같은데. Было бы, да, хорошо, если Он извлек меня из вод из многих. 적은 물에서 건지면 될 것 같은데. Было бы, можно было бы, да, спасти, избавить. 더 쉬울 것 같은데요. 적은 물에 있을 때 건지는 것이 훨씬 더 쉬울 거라고 생각이 되는데. Думаем, что из малых вод, да, спасать или же избавлять, это намного, как бы, менее трудно. 예, 그래서 17절에 보면은 많은 물에서 나를 건지셨다고 되어 В 있습니다. 17 стихе говорится, извлек меня из вод многих. 예. 그러니까 많아질 때까지 하나님은 어때요? 기다리신다는 거예요. Господь, Он всегда ждет. 많은 물이 될 동안, 물이 많이 찰 동안 하나님 기다리셔요. Пока наберется, да, полная вода, Господь, и в тот момент тоже Он ждет. 예. 왜 그런지는 우리가 좀 생각할 필요가 있습니다. Почему же так происходит, нам нужно будет также подумать об этом. 사람이 구원받은 성도들도 마찬가지입니다. Все люди в то же время спасенные христиане. 사람들은요, 어려움을 겪으면 Люди, когда испытывают трудности, 자기들이 해결하려고 합니다. стараются, да, вот сами разрешить эти трудности. 예. 그렇지 않아요? Так же ведь, да? 여러분들은 그렇게 안 하세요? Или у вас такое не происходит? 예. 하나님 그건 잘 아십니다. Господь знает об этом хорошо, что невозможно будет, да никак от этого спастись, избавиться, тогда Господь помогает. 예. 18절에 나를 강한 원수와 미워하는 자에게서 건지셨으며 В 18 стихе из эти трудности Господь 제가 오늘 시계가 제가 약이 떨어져서 못 찼어요.
От того, что закончились батарейки, поэтому я часы забыл дома. 그래서 저 시계를 계속 보고 있는데 Поэтому смотрю на эти часы. 시계가 안 가네. Они не идут. 다음에 다른 시계를 보니까 시간이 많이 갔네. Посмотрел на телефон, оказывается, времени уже много, да? 예. Незаметно. 아이고. 어떡하냐. 그래도 해야 되겠죠. Но нужно, да, продолжить 그래서 еще. 좀 자세히 말씀드리려고 했는데 시간이 많이 갔네. Хотел еще более подробно вам рассказать, но, оказывается, время уже много. 예, 하나님께서는 도무지 할 수 없을 때 우리를 건지셔서 Господь 하나님이 어떻게 избавляет, 도와주시는지를 помогает тогда, когда действительно человеку уже невозможно, когда нет уже других путей. 예, 알게 하십니다. Господь тогда дает нам понять, что Он же нам помогает. 예, 고린도전서 10장 13절 말씀 아시죠? Первое послание к Коринфянам, 10 глава, 13 стих, наверное, знаете, да? 사람이 감당할 시험 밖에는 너희에게 당한 일이 없나니 오직 하나님은 미쁘사 너희가 감당치 못한 시험 당함을 허락지 아니하시고 시험 당할 쯤에 또한 피할 길을 내사 너희로 능히 감당하게 하시느니라. Вас постигло искушение не иное, как человеческое, и верен Бог, который не попустит вам быть искушаемыми сверх сил, но при искушении даст и облегчение, так, чтобы вы могли перенести. 예, 우리가 좀 생각해 보는 것이 필요한 겁니다. Это есть такой стих, что мы должны будем хорошенько задуматься. 예, 하나님께서는 우리가 감당할 수 있을 때에 감당케 하신다는 겁니다. Господь дает эти трудности, когда мы можем их претерпеть. 예, 하나님께서 정말 우리가 감당하기 어려울 때 하나님께서는 힘이 돼서 우리를 건지신다는 А 것을 когда уже человеку невозможно, да, вот 있습니다. перенести или же претерпеть, пережить эти трудности, Господь становится нашей силой, чтобы избавить нас от этих 예, трудностей. 다윗은 그것을 우리에게 알려주고 Давид 있습니다. также показывает нам именно об этом. 예, 첫 번째는 구원 받을 때, Первое, когда мы 할수 없을 때 하나님께서 그 구원을 통해서 힘이 되신 것이고요. Первое, когда человек получал спасение, что человеку, когда невозможно было самому справиться, Господь стал силой и нас спас. 예, 이 피할 길 하나님이 주시는 피할 길입니다. Именно тот путь, который Господь дает нам избежать. 예, 도무지 사람이 할 수 없을 때 하나님이 그 길을 주셔서 힘이 되시는 겁니다. Господь дает, показывает этот путь, куда можно избежать от этих всех трудностей. 예, 그리고 다윗은요, 이스라엘의 왕이잖아요. Давид, он является царем над Израилем. 예, 많은 전쟁을 치렀습니다. Он также много раз воевал. 예, 다른 나라에서 전쟁을 일으켰을 때에 Когда другие 싸웠습니다. страны, да, открывают войну против Израиля, тоже он, Давид, воевал. 예, 하나님의 백성의 왕으로서 От того, что он был царем, народом Божьего. 그 전쟁을 치를 때 하나님께서 도와주신 것을 분명히 다윗은 알고 있었습니다. Явно Давид понимал, что во всех этих войнах была помощь Божья. 예, 시편 17편 다시 한번 보시면 17-й псалом еще откроем. 33절 35절입니다. 33-34 стихи. 이 하나님이 힘으로 내게 띠띠우시며 내 길을 완전케 하시며 Бог припоясывает меня силою и устрояет мне верный путь. 나의 발로 암산을 발 갖게 하시며 나를 나의 높은 곳에 세우시며 Делает ноги мои, как оленьи, и на высотах моих поставляет меня. 내 손을 가르쳐 싸우게 하시니 내 발에 놋활을 당기도다. Научает руки мои брани, и мышцы мои сокрушают медный лук. 예, 이 전쟁을 치룰 때도 하나님께서 도와주시고 힘이 됐다는 것은 다윗은 분명히 알았습니다. Давид прекрасно понимал, да, когда и даже были войны, когда он воевал, и тогда Господь становился его силой, чтобы одержать победу. 예, 하나 더 보겠습니다. Еще одно посмотрим. 예, 40절 말씀이고요. 40 стих, там же. 대저 주께서 나로 전쟁케 하려고 능력으로 내게 띠띠우사 일어나 나를 치는 자로 내게 굴복게 하셨나이다. «Ибо ты припоясал меня силою для войны и не сложил под ноги мои восставших на меня». 예, 그 전쟁을 치를 때마다
하나님께서 힘이 된 것은 다윗은 분명히 알았습니다. Каждый раз, когда он воевал, да, Давид прекрасно понимал, что именно Господь становился его силою. 예, 우리도 생각해 보죠. Мы с вами тоже должны будем подумать. 우리는 구원을 받아서 이 세상에 살아가면서 싸움이라는 것이 있다는 것을 압니다. Получив спасение, живя в этом мире, у нас тоже постоянная борьба происходит в жизни. 예, 첫 번째는 자신의 육신과 싸움이 있고, Первая борьба, которой человек должен бороться со своей же плотью, 예, 세상과의 싸움이 있고, и борьба против этого мира, 예, 사탄과의 싸움이 있습니다. борьба против дьявола. 근데 그 싸움에서 Во всех этих войнах, да, 예, во всех этих сражениях, 우리 스스로 싸우려고 하면은 승리하지 못한다는 것을 우리는 잘 если 압니다. человек будет да, самостоятельно бороться, человек, он никак не может одержать победу в этом. 예. 육신은 생각보다 엄청 강해요. На самом деле, плоть наша намного сильнее, чем мы с вами думаем, предполагаем. 예. 내가 구원을 받아서 신앙생활을 하면은 다 괜찮을 것 같지요. Казалось бы, да, я получил спасение, буду жить жизнью веры, будет все хорошо, все нормально. 절대 그렇지 않습니다. Но на самом деле это не так. 조그만 틈만 줘도요. Если какие-либо будут искушения, 예. 욕심 딱 올라와요. тут же, да, вот проявляется плоть наша. 예. 제가 주일날 만약에 이렇게 다른 지역에서 말씀을 전할 때 운전할 때는요. 굉장히 조심해서 옵니다. Вот когда по воскресеньям, да, мы выезжаем в другой город для того, чтобы в другие наши церкви, для того, чтобы там проповедовать слово, я очень с осторожностью, да, еду тоже по 뭐 дороге. 평상시에도 그렇게 하려고 В 하는데 обычные дни тоже стараюсь так быть более внимательным, 예, 잘 준비하고 이렇게 서두르지 않고 이렇게 와요. не торопясь, да, вот более внимательно, с осторожностью стараюсь ехать. 아, 근데 오늘도 오는데 Сегодня тоже ехали, когда сюда, 비가 많이 오니까 от того, что был дождь сильный. 우리 이제 도로 경찰 분들이 많이 적겠다 좀 생각을 했어요. 그래서 좀 편하게 좀 왔어요. Я думал, что гаишники будут стоять, да, вот на трассе и будут ожидать. 근데 속골록에서 또 잡은 거야. Но не было их до Сокулука, доехали, там останавливают. 내가 뭐 잘못했지요? Я говорю, что я нарушил, 예. за что меня остановили. 예. 그러면서 꼭 나중에 물어보는 게 있어요. Потом обязательно у меня все гаишники спрашивают, что 술 마셨지요? вы выпивали? 그래서 아 내가 지금 설교하러 가고 있거든요. А в душе я говорю так, да, вот я сейчас еду проповедовать слово. 예. 그러면서 제가 다른 건 괜찮은데 술 마셨다 하면은 욕심이 좀 Другое 나와요. что-то, да, я все прощаю, могу простить, понять, но когда спрашивают, вы пьете, да, или же выпиваете, 예. 그럼 тогда 제가 막 уже у меня 이게- появляется 이게 немножко 성질이 이렇게 나와. 이렇게. злость, да, изнутри 그래서 выходит. 아침에도 아 나 설교해야 되니까 참자. Я 저도- утром говорю, нет, нужно остановиться, да, должен немножко воздержаться от того, что еду проповедовать слово, 예. 욕심 나옵니다. потому что плоть само по себе выходит. 물론 제가 좋게 끝나고 왔어요. Конечно, я все разрешил там и приехал. 뭐 돈 준 것도 아니고요. 말 잘해서. Деньги тоже не давал от того, 왔어요. что сказал хорошие слова, поэтому просто так отпустили. 자, 욕심이 강한 것 같아, 이 욕심이 약한 것 같아도 죽은 것 같아도 Казалось бы, что 올라옵니다. наша плоть немощна, да, как бы она мертвая, но на самом деле плоть намного сильнее. 화가 올라오면 여러분도 어떻게 하십니까? Если у вас злость появляется, да, что вы делаете, как поступаете? 예, 저는요 화내는 것이 자 일을 이루지 못한다 그 말씀을 늘 생각합니다. Я всегда думаю, вспоминаю тот стих, где говорится, если появляется у человека злость, тогда другое что-то он не может осуществить. 예, 생각해봐요. Подумайте, 여러분도 지나가는 누가 침을 얼굴에다 태 하고 뱉었어. представьте, да, вот если вы проходите где-то по дороге, раз человек повернулся и плюнул вам в лицо, 어떻게 했어요? что вы сделали бы? 화가 있는 대로 다 나겠죠, 사실은. Тут же все 솔직해지면 у вас 그래서. проявится, да, как оно есть. 근데 주님은
거룩하신 분이고 영광의 하나님이신데 Господь- 사람들이 침을 뱉는 것을 그냥 참으셨잖아요. Господь, Он является святым Богом, да, Господь, который является Богом славы, Он претерпел всего этого. 예, 그러지 않아요? Или 그렇지 не 않아요. так? 그 주님을 생각하면 Если подумать о Христе, 내가 분을 내는 것도 то, 이길 수 что 있는 я 겁니다. гневаюсь, да, этого тоже могу преодолеть. 그러니까 스스로는 우리가 할 수 없는 일들이 많습니다. Конечно, очень много дел, что человеку самостоятельно, да, разрешить справиться с этим, это нелегко. 예, 세상에서 내가 거룩하게 살고 싶은데 Я в этом мире хочу жить в святости. 예, 쉽습니까? Легко ли это, такая жизнь? 예. 옛날에는요 스마트폰이 없으니까요. Раньше, когда не было этих смартфонов, 예, 이게 세상하고 잘 피해서 살 수 있어요. тогда 없었던 것 можно 같아요, было бы, 개인적으로. да, жить, если подумать, по моему мнению, можно было жить хорошо. 예, 제가 교회를 갈 때요, 청년 때 교회를 가잖아요. В молодости, когда я ехал в церковь, 빨리 가면은 이제 빨리 갈 수 있어요. если быстро, тогда могу быстро добраться до церкви. 근데 거기는 술집도 많고 뭐 노래방도 많고 사람들이 술 취한 사람도 많아요. Если идти, да, вот прямым путем, как можно быстро добраться до церкви, там по дороге можно встретить, да, вот нехорошие места, где собираются, выпивают и где такие места нехорошие для 예, 아무 상관없이 человека. 갈 수는 있습니다. Могу просто так пройти, да, мимо этих мест. 근데 이 우리 이 심령이 더러워지거든요. Но душа человека может оскверниться. 예, 그래서 어떻게 하냐면 돌아갔습니다. Поэтому я проходил, да, вот через другую дорогу. 제가. 예, 그렇게 돌아가면 됐어 지금은요. 예, 옛날에 이렇게 Раньше 돌아다니면 можно 됐어요. было, да, вот так 네. обойти эти места, обходить. 예, 어떤 분은 그러시더라고요. Один человек говорит так: 차 타고 가시지 그랬어요. можно было бы на машине поехать. 그때 차가 없었어요. Тогда не было таких машин много. 예, 지금은 이런 것이요 수시로 세상 것이 내 마음에 들어옵니다. Сейчас мгновенно, моментально все мирское, да, может войти в меня, занять это место. 꼭 사람들이 좋아하는 것만 가지고선 들어와요. То есть то, что нужно человеку, то, что нравится человеку, все это может войти в человеческое сердце. 여러분 유튜브 좋아하시죠? Вы любите смотреть YouTube канал? 많은 분들이 그런 것 즐겨서 보지요. Многие, да, вот с радостью прямо смотрят, 예, 세상 것이 들어옵니다. потому что через это все мирское будет входить в нас. 예, 어렵습니다 이게. На 스스로 самом 하기가 деле 어려워요. тяжело, да, вот самому справиться в этом. 어떻게 해야 됩니까? Что нужно делать тогда? 예, 자 디모데후서 2장 22절에 있는 말씀처럼 Второе послание к Тимофею, 2 глава в 22 стихе. 깨끗한 마음으로 주를 찾는 자들과 함께 하는 것이 필요한 거예요. Господь пребывает, да, именно в том месте, где люди от чистого сердца призывают Его. 지금 유튜브 보시는 분들이 있어요? Сейчас есть, которые YouTube канал смотрят? 없지요? Нет уже, да? 아니 말씀 듣는 거 말고요. Кроме слова, 예, кроме 할 수가 проповедей. 없잖아요. 할 수가 없잖아. Невозможно же, да, сейчас открыть этот канал и смотреть YouTube. 예, 적어도 지금은 하나님 말씀 듣지요. 그죠? Сейчас, хотя бы в этот час мы с вами, Господа, тогда можем всего этого победить, преодолеть сможем. 예, 스스로 할 수 없으니까 От того, что человеку самому невозможно. 형제 자매님들의 힘을 통해서 하나님께서 도우시는 겁니다. Поэтому через братьев и сестер Господь нам помогает. 그래서 온라인을 통해서 말씀을 듣고 교회 오는 것이 많이 적어지면은요. Если люди будут слушать Слово по онлайн-режиму и меньше будут приходить в церковь, если 교회 오기 싫어하거든요. тогда человеку не захочется прийти в церковь. 진짜 그래요. На самом деле это так. 아, 집에서 들어보니까 편한데. Человек скажет: да, ну я дома тоже послушал, так хорошо, удобно. 하나님 뭐라고 하신 줄 А 아십니까? что же Господь скажет? 마지막 때가 될수록 습관처럼 하지 말고 모이기를 힘쓰라 그렇게 돼 있거든요. Чем приближается конец этому миру, мы не должны собираться по привычке, как обычно люди собираются, да? 예. 모이기를 힘쓰라. Должны будем прилагать усилия вместе собираться. 하나님께서 그것을 통해서
우리의 싸움에서 승리하게 하시는 거예요. Потому что именно через это дело Господь помогает, чтобы мы могли совместно преодолеть эти трудности. 또 사탄과의 싸움이 있지요. Есть также борьба против дьявола. 예, 우리가 복음을 전하려 보면은 반드시 사탄이 방해합니다. Когда мы с вами хотим благовествовать, обязательно есть препятствия от дьявола. 그것을 구원받은 그리스도인들은 늘 생각하셔야 돼요. Спасенные христиане должны всегда помнить об этом. Знаете, да, как это? 저희 이제 까라발타 교회도 26일부터 이제 전도 집회가 있습니다. У нас тоже в Карабалтинской церкви с 26 октября будет проходить семинар. 예, 이미 한 달 전부터 성도들이 9시에 함께 기도합니다. До семинара за месяц раньше все братья и сестры каждый день в 9 часов вечера молятся. 왜 기도하는 줄 아십니까? А знаете, почему молятся? 사탄이 그냥 안 놔둬요. Потому что сатана просто так не оставит. 어떤 분이 그렇게 얘기합니다. Один человек говорит так. 예, 전도 집회 전에 그렇게 전도를 하면 가겠다 약속을 다 하는데 До семинара, как я благовествую, как приглашаю, они все соглашаются, говорят, что придут. 막상 전도 집회가 Как 되면 только настает день семинара, 거의 못 오신다는 거예요. они не приходят, да, почти не приходят. 예, 왜 그럴까요? Почему? 우리가 복음을 전하는 일에 사탄이 방해가 있어서 Потому 그렇습니다. что мы благовествуем, да, именно в нашем благовествовании есть также действие сатаны. 예, 그래서 그런 방해, 그런 싸움을 위해서 우리가 기도하는 거예요. Поэтому от того, что будут эти препятствия, будут совершаться действия сатаны, поэтому мы с вами молимся. 예, 왜? Почему? 예, 하나님이 그런 싸움에서 힘을 주시니까. Потому что через эту борьбу Господь дает нам силу. 예, 그래서 빌립보서 4장 13절 말씀 Филиппийцам 찾아보겠습니다. 4 глава, 13 стих, вместе откроем. Новый Завет, Филиппийцам 4 глава, 13 стих. 빌립보서 4장 13절입니다. Филиппийцам 4 глава, 13 стих. 같이 한번 읽어보겠습니다. Вместе прочитаем. «Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе». 예, 내게 능력 주시는 자 안에서 내가 모든 것을 할 수 있다. «Все я могу в укрепляющем меня Иисусе Христе». 예, 내게 힘을 주시는 Тот Господь, который дает мне силу, 예, 하나님 그 힘을 통해서 승리할 수 있는 겁니다. могу победить для того, что получаю силу от Господа. 때로는 말씀을 통해서, Иногда бывает, дается нам сила через Слово, 때로는 함께하는 형제자매님들 통해서 или же в другой раз, когда мы пребываем в общении с братьями и сестрами. 하나님께서 그 싸움에서 승리하게끔 하시는 Господь 것입니다. дает нам возможность, да, держать победу на всех этих сражениях, войнах. 예, 우리가 그런 싸움을 한 후에 После того, как мы с вами преодолеваем их или же побеждаем, 하나님이 도와주셨다는 걸 아는 거예요. мы с вами понимаем, что в этом была помощь Божья. 그러니까 하나님께 감사하는 게 되는 Поэтому в 겁니다. результате мы можем благодарить Господа за это. 예, 그러니까 다윗의 하나님께서 힘으로 해주셨던 것을 통해서 우리도 그렇게 받고 있다는 걸 알 수 있는 겁니다. Через Давида, как он в своей жизни получал силу, да, от Господа, и мы с вами должны понимать, что такую же силу мы приобретаем сейчас от Бога. 우리가 읽었던 말씀을 통해서도 마찬가지예요. Через тот стих, что мы с вами прочитали, да, 예, 하나님께서 어려운 가운데 건지셔요. Господь 주시면, от всех наших трудностей избавляет. 예, 그 건짐을 받는 사람은 Тот человек, который получил это избавление от Бога, 나를 그 어려운 가운데서 건지시는 하나님을 아는 겁니다. познает того Господа, который действительно избавил его от трудностей. 예, 우리 시편 17편 다시 한번 보시겠습니다. Заново откроем 17-й псалом. 시편 17편 17-й псалом, 44절입니다. 44 стих. 찾으셨어요? Открыли? 17-й псалом, 44 стих. 예, 같이 한번 Вместе 읽어보겠습니다. прочитаем.
Ты избавил меня от мятежа народа, поставил меня главою иноплеменников. Народ, которого я не знал, служит мне. 예. 그리고 힘이 되신 하나님께서요, 우리를 건지시는 것뿐만이 아니고, Тот Господь, который стал для нас силой и крепостью, не только Он избавляет, 예, 여기에 있는 말씀처럼요, как в этом стихе говорится. 열방의 으뜸을 삼았다라고 다윗이 말했습니다. Давид говорит, да, что Ты избавил меня от мятежа народа, 그리고 다른 나라들이, 다른 백성들이 섬기는 것을 알았습니다. поставил меня главою, да, и то, что я служил Тебе, другой народ познал этого. 예, 하나님께서 우리를 도우시는 것뿐만이 아니고요, Господь не только помогает нам 모든 인생들 가운데서요, во всей нашей жизни, среди многих людей. 하나님이 보실 때에, Когда Господь смотрит, 사람들이 볼 때에 참 으뜸이 되게 하시는 것이 있는 겁니다. Господь может совершить так, чтобы мы стали первыми, да, главными. 예, 하나님께서 구원받은 그리스도인들도 그렇게 하는 거예요. Потому что Господь такое может совершить и всем спасенным христианам. 우리가 하나님 의지하고 하나님께서 어떻게 하시는지를 우리가 믿고 신앙생활을 하잖아요. Если мы с вами будем надеяться на Господа, с упованием жить на Бога, как же Господь может совершить все это дело в нашей жизни? 예, 하나님은 도와주십니다. Господь и нам Он поможет. 그리고 우리를 높이시는 거예요. Господь, Он сам будет возвышать нас, 예, 그래서 으뜸이 되게 하시는 것이 чтобы мы 있습니다. стали первыми, чтобы мы стали главными. 우리 생각은 신앙생활을 하면은 Мы думаем в своих мыслях, если будем жить жизнью веры, 복음을 전하면은 если будем благовествовать, 사람들이 나를 무시하고 люди будут меня отталкивать, 나를 정말 이렇게 멀리 하려고 생각하잖아요. будут отдаляться от меня, да, думаем так. 근데 그렇지 않습니다. Но на самом деле это не так. 그렇지 않고 우리가 복음을 전하고 하나님 뜻대로 하나님의 일을 했을 때에 Если мы с вами по воле Божией, да, будем жить и по воле будем благовествовать, 예, 사람들로부터 하나님께서 높이시는 것이 있습니다. что именно этих людей сам Господь будет возвышать. 예, 그것은 삶 속에서 우리가 좀 알 수 있죠. В нашей жизни всего этого можно увидеть, можно узнать. 예, 그것은 하나님이 하시는 거예요. Потому что такое может совершить Господь. 우리 스스로가 하는 것이 Не 아니고 мы с вами, да сами. 예, 그것을 다윗이 말하고 있습니다. Именно об этом говорит сам Давид. 건지시는 것뿐만이 아니고 Что не 높이시는 только 힘이 되신 избавляет нас 하나님을 Господь от всех 얘기하고 трудностей, но в то же время Господь, который возвышает нас. 예, 다윗은요. 그 여호와 하나님을 사랑한 사람이에요. Давид, он был тем человеком, который возлюбил Господа. 다윗은 많은 싸움과 전쟁 가운데서 하나님의 도우심을 잊고 마음에 소원이 있었어요. Во всех этих сражениях, во всех этих войнах, да, одерживая победу, у царя Давида была такая мечта, желание в душе 영원토록 주님과 함께 살기를 быть 원했습니다. вечно с Господом вместе. 예, 여호와의 궁정을 사모했고, Потому что он желал жить во дворах Божиих. 예, 그 궁전에서 문지기로 하러 있는 것보다도 문지기로 죄송합니다. 왕의 궁전에서 있는 것보다도 문지기로 하루 있는 것이 더 좋다고 생각하는 Давид 사람이에요. также считал, да, что чем находиться 1000 лет в других местах, для меня лучше один день провести с Господом вместе. 정말로 다윗은 그 주 여호와를 사랑했어요. На самом деле Давид действительно возлюбил Господа. 예, 많이 받은 거로 따지면은 솔로몬이 하나님께 훨씬 더 많이 받았습니다. Если посмотреть на самом деле, да, Соломон получил всего от Господа. 예, Намного больше он получил. 지혜도 받았고 Получил от Господа мудрости. 하나님께서 부도 주시고 명예도 주셨어요. Господь дал ему славу, честь и все богатство. 예, 그런데 생각 한번 해보세요. Но подумайте так. 다윗은 끝까지 하나님을 사랑했습니다. Давид, он до конца возлюбил Господа. 솔로몬 А Соломон 처음에는 하나님을 사랑했습니다. вначале он любил Господа. 근데 나이가 많이 먹어서는 Потом уже в преклонном своем возрасте
하나님을 사랑하는 것보다도 Вместо того, чтобы возлюбить Господа, 예, 이방 여인들을 사랑했습니다. он возлюбил более, да, другие языческих женщин. 그 결과 히브리서 11장에 믿음의 장에 기록되지 못했습니다. Поэтому по таким результатам о его жизни, о его вере, послание к евреям в 11 главе, его имя не упоминается. 우리도 좀 생각해야 되는 겁니다. Мы с вами тоже должны будем подумать. 이렇게 하나님께서 우리의 힘이 되고 계신데 Господь, который становится нашей силою, 예, 우리가 하나님 사랑해야 되는 건 당연한 것입니다. мы естественным образом должны будем любить нашего Господа. 예, 우리가 구원받지 못할 때는 Петра 1 глава 8 стихе. 너희가 예수를 보지 못하였으나 사랑하는도다. 이제 또 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니 믿음의 결국 영혼의 구원을 받음이라. Которого, не видев, любите, да, и сейчас радуетесь радостью неизреченную, достигая, наконец, верою вашего спасения душ. 예, 영혼의 구원을 받을 때에 Человек, когда получил спасение души, 주님이 나를 위해서 죽으신 것을 알 때에 когда он познает ту истину, что Иисус умер за меня, 예수님을 사랑하게 됐죠. у него появляется любовь к Иисусу. 하나님께서 나를 도와주시는 것을 알았을 때에 하나님 사랑하게 Точно 되는 так же, 거예요. когда человек понимает, да, действительно, что Господь мне помогает, у него появляется любовь к Господу. 예, 그리고 신앙생활 하는 것 가운데서도요. И также, живя жизнью веры, 예, 하나님을 사랑함으로써 여러 가지 일들을 할 수 있습니다. любить Господа, в то же время можем совершить очень много дел. 제가 질문 하나 해볼게요. Хочу у вас спросить, 여러분들 하나님 사랑하세요? вы любите Господа? 카니스나 다 Конечно, да. 예, 바르드 오바 그렇게 다 할 거예요. 그죠? Скажем, да, обязательно, да. 예. 그런데 좀 생각해 보셔야 돼요. Но в то же время должны будем поразмышлять. 내가 주를 사랑하나이다. Я люблю 그 Господа. 말 속에 그 간증 속에는 В вашем 한 가지 слове, в 있습니다. вашем свидетельстве, что должно быть? 여러분들이 어떻게 주님을 사랑하십니까? Как вы любите Господа? 말로만요? Просто на словах любите Его. 말로만 그렇게 할 수 있습니까? Словами только любите Иисуса, Господа. 아닙니다. Нет же, да? 여러분들 왜 이 자리에 있습니까? Сейчас, почему вы находитесь здесь, в этом месте? 예. 하나님을 사랑합니다. Да, я люблю Господа. 예. 요한복음 1장 1절 말씀에 말씀은 곧 하나님이시다 그랬거든요. Евангелие от Иоанна, 1 глава, в 1 стихе говорится, Слово есть Бог. 예. 말씀을 사랑하는 것이 하나님 사랑하는 거예요. Любить Господа, это есть любить Слово Его. 예. 내가 말씀을 얼만큼 사모하느냐. Насколько я стремлюсь к Слову Божьему, 예. 이게 굉장히 중요한 겁니다. насколько я люблю это Слово, это тоже очень важно. 하나님을 사랑하는 자는 하나님의 말씀을 사랑하게 Тот человек, 있어요. который любит Господа, он может возлюбить Его Слово. 예. 하나님 말씀 사랑하셔요. Вы любите Слово Божие? 우리가 말씀을 사모하고 말씀 듣는 것을 귀하게 생각해요. Должны будем желать, да, вот слушать Слово Божие, должны стремиться к Слову Божьему. 그리고 또 한 가지. Еще одно. 하나님 사랑하십니까? Вы любите Господа? 그럼 형제자매님도 사랑하세요? Тогда вы любите братьев и сестер. 예. 하나님을 사랑한다 하고요. 형제자매님도 사랑하지 않는다면 Тот человек, который 거짓말이라고 говорит, 했습니다. что любит Господа, а видимых братьев и сестер не любит, тот лжец. 보이는 형제자매들을 사랑할 수 없으면 보이지 않는 하나님 사랑할 수 없어요. Если он видимых братьев и сестер не может возлюбить, как же он может возлюбить невидимого Бога? 대답은 잘하셨으니까 그럼 제가 또 하나 От 질문하죠. того, что вы хорошо ответили, поэтому еще раз хочется спросить у 예, вас. 서로 서로를 위해서 기도하십니까? Молитесь ли вы друг за друга? 얼마큼 하십니까? Насколько вы молитесь? 얼마큼 간절하게 기도하십니까? Насколько вы искренной душою молитесь друг за друга? 예, 사랑에도요 깊이가 있고 넓이가 있고 Любовь тоже имеет, да, вот глубину, высоту.
내가 정말 하나님 사랑한다 하면은요. Если я говорю, что люблю Господа, 예, 형제자매님들 사랑할 수 있도록 해야 됩니다. тогда нужно постараться возлюбить братьев и сестер тоже. 예, 여러분들 모임을 사모하십니까? Вы желаете, да, больше собираться, общение проводить. 예, 모임을 정말 사모하고 그 가운데 함께하기를 원하십니까? Желаете ли быть в этих общениях, участвовать в них 아니죠. или нет? 죄송합니다. Простите. 제가 이렇게 보니까요. 생일집에 가는 것, 잔치집에 가는 거는 빠지지 않으시더라고. Я что заметил, да, вот люди без пропусков идут на день рождения, на какие-либо мероприятия, да, большие. 예. 빠지려고 하지도 않고 Не 미리미리 думают 다 о том, что 머리도 하고 нужно 다 준비하시더라고. пропустить, да, заранее готовятся, готовят свое одеяние, прически делают красивые. 예. 그러잖아요. 그죠? Так же ведь, да? 예. 근데 모임은 А на собрание, на общение в церкви, 예, 여러분들 모임 올 때 머리하고 오신 분들 계세요? на собрание, 미용실 на 가서? общение, вы приходите, да, вот с таким хорошим видом, заранее ходите в салоны, чтобы сделать прически. 아니 물론 그런 게 필요하다는 표현은 아니고 Я не говорю, что с такими вот Yeah. прическами 마음이 лишь 중요한 거다, нужно 그 말이야, приходить, 마음. да, нужно иметь такое сердце, важно ваше сердце. 예, 그렇게 좋아하시냐고 그렇게 Действительно ли вы любите, да, вот прям сердцем стремитесь к этим всем общениям, собраниям? 예. 사랑한다면은 그 정도는 할 수 있어요. Если вы действительно любите эти собрания, общения, тогда хотя бы в таком порядке нужно приходить, Yeah. нужно стремиться к этому. 형제들이 동거하고 연합하는 것이 아름답다고 Как 하셨죠. же хорошо и приятно жить, братья, вместе. 예, 하나님께서 그렇게 보시잖아요. Господь смотрит это так, да, видит нас такими. 예, 여러분들은 그렇게 생각하세요? Действительно ли вы считаете так, что приятно жить братьями вместе? 예, 정말 우리가 함께하는 시간들을 사모하시고 Должны будем желать, да, именно то время, когда можем пребывать вместе. 예, 우리가 하나님 사랑한다는 것을 증거할 필요도 있습니다. Потому что нужно также просвидетельствовать о том, что мы любим Господа. 예, 시간이 좀 많이 돼서요. 정리를 해야 되겠습니다. Нужно уже делать итоги, так как времени уже много. 예, 저 시계는 아직 안 끝났는데 다른 Эти время, 시계들은 это часы так и остановились. 여기 не 있는 идут. 시계는 벌써 끝났을 것 같아요. В вашем сердце время, наверное, думает, да уже давно пора бы. 예, 우리 히브리서 10장 23절부터 한번 보겠습니다. Давайте еще одно место откроем, послание к евреям, 10 глава, с 23 стиха. К 히브리서 евреям, 10장 10 глава, 23절부터 с 25절입니다. 23 по 25 стихи. 또 약속하신 이는 믿으시니 우리가 믿는 도리의 소망을 움직이지 말고 굳게 잡아 Будем держаться исповедания упования неуклонно, ибо верен обещавший. 서로 돌아보아 사랑과 선행을 격려하며 Будем внимательны друг к другу, поощряя к любви и добрым делам. 25절은 같이 읽겠습니다. 25 вместе прочитаем. «Не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обычаи, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматриваете приближение дня оного». 예, 마지막 때일수록 우리 서로가 돌아봐 주는 것이 필요합니다. Чем близок конец этому миру, нужно, чтобы мы с вами позаботились друг о друге, 선행으로 격려해 주고요. чтобы поощрять друг друга. 예, 그리고 25절에 있는 말씀처럼 25 стихе. 습관처럼 모이는 게 아니라요. Не по привычке, да, вот собираться, как у людей принято. 예, 내가 주를 사랑하나이다 그 마음을 가지고요. Иметь такое сердце,
возлюбил я Господа моего. 예, 더욱 서로 권해서 모이기를 힘쓰는 것이 필요한 Чтобы 겁니다. больше, да, вот вместе собираться, больше. 왜요? Почему? 그곳에 하나님 계시니까. Потому 주님이 что именно 계시니까. в том месте пребывает сам Господь. 예, 그것이 당연한 것입니다. И это на самом деле, да, естественное явление. 어려움이 있을 때 이때에 하나님 우리를 어떻게 도와주시고 어떤 힘이 되시는지 좀 살펴봤고요. Поэтому вкратце рассмотрели такую тему во всех наших трудностях, когда же Господь становится нашей силою, крепостью. 예, 하나님 사랑하는 자들이 어떻게 해야 될지도 간단히 보았습니다. И те люди, которые любят Господа, какой жизнью должны будут жить, об этом тоже вкратце просмотрели. 예, 같이 기도하시겠습니다. Вместе помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Господь Отец, благодарим Тебя. 우리의 힘이 되신 하나님을 우리가 믿고 살아갈 수 있어서 감사를 드립니다. Благодарим Тебя, Господь, что мы можем любить, можем верить в того Господа, который стал нашей силою. 그런 우리 주님을 우리 하나님을 더욱 사랑하는 저희들 되게 도와주시옵소서. Помоги, Господь, чтобы мы могли бы еще больше возлюбить Тебя. 말씀을 우리 형제자매님들을 서로 사랑하는 저희들 되게 도와주시고 Помоги, Господь, чтобы мы могли бы еще больше возлюбить Слово, могли бы возлюбить друг друга. 주님이 함께하는 모임을 사모하며 살아가는 자들 되게 Помоги, 도와주시옵소서. Господь, чтобы мы желали, стремились к тем общениям, где Ты, Господь, пребываешь вместе. 그래서 결국 주님 앞에 섰을 때에 큰 영광 중에 서는 저희들 되게 도와주시길 И когда мы 원합니다. предстанем пред Тобою, Господь, помоги, чтобы предстали во славу Твою, в этом нам помоги. 우리 중에 병중에 계신 분들 속히 건강을 찾을 수 있도록 도와주시기 원합니다. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты восстановил здравие и силы тем братьям и сестрам, которые находятся сейчас в болезни. 어려움과 환난과 시험 중에 있는 분들 도와주시고 И 함께 также, 해주시옵소서. Господь, посодействуй, пробудь вместе со всеми братьями и сестрами, которые живут трудной жизнью. 우리 주님 앞에 설 때까지 주님께서 붙잡아 주시기 원합니다. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты сам руководствовал над всеми нами до того момента, как мы все предстанем пред Тобою. 예수 그리스도의 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем Господа Бога нашего Иисуса Христа. 아멘. 예. 예.